стыдно. Вылезай из-под комода. Ты меня не любишь, Вин? Это что еще за мода? Ты меня... Как ты смела бы ударить без спроса? На кого ты стал похож? Несчастного бабуса, за которыми гнаться ешь. Весь в пылинках. Весь в паутинках. Со скорлупкой на носу. Так рисуют на картинках только чётика в лесу. Целый день тебя искала в детской, в кухне, кладовой. Слезы локтем вытирала и качала головой. Пойду и полетела, вот цепка на губе. Ты супу я не ела, все оставила тебе. Мишка, Миш, мой лохматенький малыш. Жили-были кот да мышка. Не шалили, слышишь, Миш? Скажи, не буду под комоды залезать. Я куплю тебе фейбута и зеленый кровать. Самый свой любимый бантик повяжу тебе на грудь. Будешь милый, будешь фантик. Только ты послушным будь. Ну да ладно. Дай-ка щетку. Надо все пылинки снять. Чем скорее тебя я могла и поцеловать.